Обзор на кружку Heroes of the Storm. Представлен лавкой Метелица. Вот посмотрите, какая замечательная кружка с героями из различных игр Blizzard, которые собрались вместе в такой вот игре, как Heroes of the Storm. На кружке мы можем увидеть Ченя, Короля Лича, Диабло. На другой стороне Тайкус или Дан, Назиба в уголке. Все очень детально прорисовано, как это в лучших традициях Blizzard. Посмотрите, как будто картина нарисована. Внутри кружка черная абсолютно. Как я сказал, она очень вместительная, широкое горло, диаметром 9 сантиметров горлышко, высотой кружка 10,5 сантиметров, что позволяет нам ее вычислить объем. Он составляет 660 миллилитров где-то приблизительно, что каждому дает понять, что очень большой объем у этой кружки. Внизу мы увидим логотип Blizzard Entertainment. Такая ручка тоже внушительная, удобная. Она позволяет держать, ничего не проливать. Поставляется в такой коробке оригинальной. Информация дает нам понять, что в 2016 году эта кружка была впервые разработана и поступила в продажу в магазины игр Blizzard. Вот такая замечательная кружка. Всем рекомендую.